И друзья, сегодня для вас мои стихи на русском и на английском языке, которые я написала к рассказу «Ты мне уже нравишься» или на английском «You are fine with me». Что может сладостней звучать тех слов, слетевших мимоходом с уст другого? Не нужно масок, нечего скрывать, живи от сердца и береги свободу. Я просыпаюсь утром, взор мой обращен в окно. Сегодня небо серо, хмуро, но лучик солнца развеет темноту. Пусть облака окутали весь небосвод, и мысли спутались, как будто бы в тумане. Пусть люди ссорятся, обманывают, лгут. Спадет завеса с глаз, и тайное вновь станет явью. Мы встретились с тобой не случайно. Незримой нитью связаны навек. У каждого свой путь, красивый, уникальный. Не сомневайся, будь собой, другого, как ты, нет. Благодарю вас, дорогие друзья. А теперь мои строки на английском языке. Please listen. What can ever sound better? You are pretty as you are. What can bring more joy and pleasure than the simple words they are? I get up and look around, no sun, the sky is dark, but inside myself I smile, after clouds comes sunshine. People quarrel with each other, hurt and blame without stop, and they sleepwalk into troubles, yet they wish to find the land of warmth. Not by chance we meet each other, leave the imprints deep in hearts. Be yourself, keep away despite doubt, take the people always who they are. Thank you, dear friends. Be always yourself and always follow your own unique way. It's really beautiful. Be a great flower. Благодарю вас, дорогие друзья. Я желаю вам всегда следовать зову своего сердца. Идти своим путем, пусть через тернии, но к звездам и солнцу. До новых встреч, ваша Ольга Пазникова. See you soon, your Ольга Пазникова.